Приветствую вас на канале Потоки Вселенной. С вами Анна. Благодарю вас за лайки, за комментарии, за подписки, за помощь и поддержку этого канала. Огромная вам благодарность. Сегодня у нас расклад такой: стучит, гремит, на пороге стоит. Это что-то какое-то важное, очень такое яркое событие в ближайшем времени, потому что на пороге стоит. Будем рассматривать месяц все-таки, да, не неделю, а месяц. В течение месяца будем что-то смотреть. Плюс у нас месяц очень яркий, очень важный идет, да, входит у нас с 10 на 11, у нас начинается год дракона. Да, и здесь что-то может, ну, потому что сам по себе дракон очень яркий, да, такой важный персонаж, вот, и будем смотреть, что же принесет все-таки, да, вот это вот ближайшее время. Здесь однозначно какие-то перемены, какие-то огненные энергии будут входить, посмотрим, да. Почему еще взяла месяц? Потому что в общих раскладах немного временные рамки плавают. То есть у кого-то это быстрее произойдет или уже начало происходить, да, что-то вы по себе заметите, да, самое начало особенно расклада. У кого-то жизнь более медленная, это может быть чуть позже произойдет, такое тоже вот может быть, и ну, для этого взяла такой период. То есть порог, но для важных событий. Давайте посмотрим вас, как нам вас покажут карты здесь и сейчас, в каких энергиях. Ну, занимаетесь работой, скорее всего, карта заработка денег, карта того, что я люблю, кстати, делать тоже. Ну, не обязательно, что вы работаете на той работе, где вы любите чем-то заниматься, не обязательно, но это просто карта заработка, да, идет. Ну и в этот же период времени эта карта может показывать, что у вас возможности есть для того, делать то, что я люблю делать. Да? То есть что-то приятное, вкладываетесь во что-то приятное. Карта еще также говорит, что вас оценивают высоко как специалиста. И ваши близкие люди, кто вхожи в ваш дом, вас на данный момент, вот в этом периоде времени, вас очень-очень ценят. Ну вот ценность такая ваша здесь идет. Единственная карта говорит: не забывай делать то, что ты любишь. То есть то, что приносит удовольствие твоему сердцу. Потому что и на работе тогда будет вам легче, и в общении с близкими, дорогими людьми вам тоже будет легче. И другие обязательно это оценят. В общем, карта еще называется Excellent Reputation, то есть замечательная репутация с теми людьми, кто вас знает, ну, на работе или дома. Ну и сама по себе карта показывает очень хорошего специалиста, конечно. Ух, дел очень много, дел очень много. Иногда, да, вы можете думать, что я не все успею, но как ни удивительно, вы успеваете. Вот знаете, здесь есть такое переживание, что там не успею, сям не успею, но удивительно, да, вот сама по себе карта, да, она говорит, что вы все успеваете, все дела успеваете свои, ну, во всяком случае, важные такие, вот видите, они такие важные, они вверх летят, важные дела, все равно вы успеваете все делать. У кого-то еще этот период может показывать какие-то поездки, передвижения. Ну, не у всех, не всегда это поездки, передвижения, но у кого-то они могут показать. Созвоны тоже. О, ну, здесь точно уже показывают поездки, передвижения. Девочки, даже кто мало куда-то двигается, то вот, видимо, в этом периоде жизни все равно какие-то значимые поездки, их больше немного в вашей жизни, я бы так сказала, больше приходится куда-то двигаться. Опять же, карта, начиная отсюда, да, и заканчивая это, она показывает тяжелую работу. Вы выполняете какую-то тяжелую работу одновременно, причем в разных местах можете это делать. И дома, и на работе. Вот так вот отыгрываются эти карты. Кстати, вот эта вот карта, она показывает, что скоро будет какой-то прорыв.
Она в конце выпала вашего периода, который мы сейчас рассматриваем, на сигнификацию. И показывает, вот эта тяжелая работа скоро даст прорыв. У вас однозначно, ну вот в ближайшем месяце, смотря когда вы смотрите этот расклад, я-то его делаю в конце января, то есть на февраль, чтобы мы февраль захватили. Но без разницы, когда вы попали на этот расклад, да, стучит, гремит, на пороге стоит, вот именно, понимаете, вот эта вот карта, вот именно по этой карте, вот это старинное гадание, стучит, гремит, на пороге стоит, вот это колесничего выпало. То есть то, что вы задумали, какие-то дела, у вас здесь запланированные какие-то дела должны быть важные, и это тяжелый труд, вы прекрасно это знаете, что это не просто так сделать, и даже где-то на расстоянии, возможно, вы созваниваетесь с кем-то, что-то планируете на расстоянии сделать. Вот это даст очень хороший прорыв, и вы влетите, я бы так сказала, получите бонус за свой тяжелый труд. Смотря над чем вы работали. А работаете вы в нескольких сферах, мне показывают. Вы дома пытаетесь все, и на работе успеть. И это тяжеловато немножечко дается, что даже иногда думаете, ну, зараза, точно не успею. Но на удивление успеваете. Ну, ждите хороших бонусов. Вот ближайший месяц ждите очень хороших бонусов. И явно здесь что-то может поменяться. Это, кстати, карта победы, которая вас ждет. Вот этот тяжелый труд, он здесь увенчается победой. Вот интересно, что же вы здесь задумали такое? Ну, давайте хоть немножечко раскроем. Вот тут хочу колоду взять. Какие-то важные задумки. Ну, по финансам однозначно. Так, важная задумка. Что-то здесь потеряно, оно здесь может показывать о потере эмоциональных чувств или о потере здоровья еще, да, может указывать. Что-то вы задумали, восстановить, восстановите. Да, потому что это вот как важная задумка, финал какой, вы получите бонус. Потеря в прошлом. Потеря в прошлом могла быть финансовая, вы восстанавливаете, может быть, приходится чуть больше работать, да, восстанавливаете какие-то финансовые потери. Тоже здесь вас ждет бонус. Вот он, этот прорыв прямо нам тут показали. Я просто смотрю ваши задумки над тем, что вы утратили, вы восстанавливаете и ждете очень важных результатов уже за вашу предыдущую работу, сделанные какие-то дела, результаты вас ждут. Так, что-то в прошлом не получилось. Не получили, потратились, скорее всего, на что-то прилично. Карта на прошлое, в прошлом что-то не вышло. Знаете, вы как дырки прошлого закрываете, какие-то дыры прошлого закрываете. Финансовые потери, финансовые расходы. Ну, вот здесь вот прорыв происходит. Да? Да, девочки, прям на радость вам идет. Единственное, что из всех этих карт тяжелые, что вот эта вот карта тяжелой работы, что, ну, вот эту вот карту, которую мы раскрываем, да, она тоже тяжелой какой-то работы. Иногда у кого-то не предусмотренный или предусмотренный отдых здесь. И за счет этого отдыха, здесь, может быть, в прошлом пришлось, ну, или за болезни, или за каких-то вот, какая-то потери, как траты какие-то куда-то идут, кто-то может отдыхать от этого, тоже как дает бонус вам. Но что самое интересное, если вы даже отдыхаете, то вы все равно какой-то работой занимаетесь. Может быть, на дому просто. Ну, я бы так сказала. Цель, важная цель есть по вот этой карте, важная цель есть. Ну, выйти из состояния жертвы. Вам пришлось чем-то в прошлом пожертвовать, вот прям карта здесь. Или вы оказались жертвой определенных обстоятельств или людей. Вот здесь вот у вас цель, ну, просто выйти из этого состояния. Больше это показано с финансами, почему-то связано.
Ну, так показывают. Опять же, финансы, это может, пентакли, они могут еще показать здоровье. Таким образом мне вас показывают. И давайте будем смотреть энергии. Энергии ближайшего месяца. Хочу 3 карты отсюда выложить. Что они вам дают? Ой, девочки, будьте заодно аккуратны. Сейчас я все расскажу. Ой, и счастье-то дают. Ну, слава тебе, Господи, вот это старший аркан выпал. Я уж тут испугалась, это очень негативная карта выпала. Но опять, мы делаем расклады. Зачем мы делаем prediction, да? Зачем мы прогнозы эти делаем? Чтобы избежать негативных каких-то людей. В ближайшее время, в ближайшем месяце, ну, все закончится хорошо. Вас ждут люди негативные. Ой, девочки, закончится идеально все, особенно конец месяца. Вот в конце этого месяца у вас ровно в середине. Смотрите, у нас Новый год по февралю, да, с 10 на 11, тут ближе к середине у вас прямо такой прогресс будет, прямо удачное стечение обстоятельств, и вы в полную финансовую независимость выходите, у вас повышается уровень жизни, да, но начало месяца будьте аккуратны. Опять же еще говорю, я-то на февраль, да, делаю, но без разницы, когда вы смотрите. Начало месяца негативно. И мы это делаем для того, чтобы узнать, и это не случилось, чтобы вот этого не было в вашей жизни. Сейчас будем разбирать. Но целиком по деньгам, вот то, что вы стараетесь, да, здесь тройка пентаклей, вы выходите в 9 пентаклей, это финансовая независимость, да, и нам здесь тоже показали это карты. Если у кого-то здесь еще по заболеваниям отыгрывается, улучшается, да, вы не в 10, конечно, входите пентаклей, да, не полностью прям там исцелилась я совсем абсолютно, да, но уже независимость какая-то появляется, деньги есть на любые лекарства, на любой суппорт, на то, что вам надо, да. Вот во всяком случае, вот здесь вот прямо время приходит на улучшение финансов, на улучшение вашего материального благополучия, физического благополучия. Здесь хорошие приобретения, хорошие покупки, увеличение дохода, то есть результат. Вот он, вот здесь вот результат вот этого прорыва, тяжелой работы, в которой вы сейчас находитесь. Но мне вот не нравится, что здесь вот начиная с сегодняшнего дня, ну давайте так скажем, да, потому что мы сегодня это делаем расклад, здесь есть люди, которые могут вас втягивать в интриги, чтобы обмануть, чтобы использовать вас снова, да, вот здесь вот вы в какую-то жертву попали, да, вот не надо, не поддавайтесь, я бы так сказала, на азарт. Вас люди, вот здесь вот прямо, так сказать, как же, Господи, где у нас играют? В казино, да? Вот такие азартные люди могут появляться. Они агрессивно вас могут в чем-то убеждать, а могут манипулировать вами, чтобы обмануть и завладеть вашими деньгами. Будьте аккуратны, не поддавайтесь на азарт. Подольше принимайте решения, избегайте конфликтных ситуаций, потому что здесь вот она даже не прямую конфликтная ситуация может быть, она может быть хитрой ситуацией, понимаете? Хитрецы такие могут вас втягивать в какие-то вот в такие истории. Позадавайте себе как можно побольше вопросов, что человек от вас хочет. Или почему вы так сильно этого хотите, да, потому что здесь у вас у самой может возникнуть, это самообмана, тоже карта, это самообмана. Очень сильно хочу сыграть, азарт, очень сильно хочу что-то купить. Задайте вопрос, почему? Надо ли вам это на самом деле? Или вы где-то увидели рекламу? Или вы... Потому что здесь воздействие энергоинформационного поля, то есть со СМИ какие-то, да, информация, которая будет идти на вас, может вызвать желание где-то действовать.
в чем-то действовать, что может повредить вам. То есть это может быть даже какие-то агрессивные новости могут быть. Не обязательно реклама, купите это, да, вам это надо. Здесь агрессивные новости могут быть. Люди могут агрессивные какие-то новости рассказывать, чтобы ввести вас в какой-то конфликт. Или вызвать у вас желание что-то резко поменять, Будьте аккуратны. Давайте, я ее хочу открыть, потому что здесь нам показывают середина месяца, прямо идеальное время. Вы получаете бонусы. Здесь, кстати, у кого-то середина месяца еще поездками может отыграться, тоже такими значимыми, которые вас порадуют очень сильно, да, принесут вам удовольствие. Ну или перемена. Это перемена еще счастливая. Вот знаете, колесо фортуны, фортуна на вашу сторону ляжет. А вот в начале месяца фортуна не на вашей стороне, понимаете? Здесь можно уйти в заблуждение от людей или вот от каких-то вот энергоструктур, которые будут втягивать. Ой, взять не могу, девочки, сейчас все. На что обратить внимание? Так, в семье здесь может отыграться, может быть, правда, в семье у кого-то, у ваших детей, еще у кого-то что-то такое, желание где-то сыграть, тоже смотрите, да, кого-то из ваших близких могут вот тоже подтянуть люди, да, манипулировать ими, втягивать в какие-то, вот желание возникает, понимаете, вот в казино же люди сами идут. Они сами там хотят. Вот тут такой нюанс. Что еще здесь может быть? Здесь может быть знакомство с мужчинами, если вы, конечно же, этого сами хотите. Потому что тут вот казино такое выпало, я сама хочу этого. Здесь могут в начале месяца мужчины обманывать о их семейном статусе или о их желании. Да, то есть они могут говорить, что я хочу жениться, а в реальности будут хотеть вами воспользоваться, потому что карта семьи выпала. Поэтому может происходить или с членами семьи, то есть они вас могут втягивать куда-то. Давай, нам это нужно, потому что сами тоже попали в какие-то манипуляции или еще что-то. Так, на что еще обратить внимание? Ну, на выбор. Поэтому я и говорю, у вас будет выбор. Вот просто выбор, и это очень хорошо. У вас будет выбор, время позадавать себе вопросы, позадавать вопросы этим людям, да, попринимать решения, постоять, подумать. Вот поэтому не зря эта карта говорит, подумайте, у вас будет выбор. Это не значит, что вас в этом месяце кто-то обманет или вы сами попадете в какое-то заблуждение. Да, вас будут пытаться, я бы так сказала, даже СМИ какие-то, да, вот средства массовой информации ввести в заблуждение, вызвать какие-то желания. Но у вас будет всегда выбор. Это очень хорошо. Иногда бывает невозможно сделать выбор. Вот вам говорят так, только так, и все, и ты не можешь сделать выбор. У вас здесь будет выбор, куда идти. Поэтому подумайте. Подумайте, что вам каждый выбор дает, какие расстройства, какие бонусы, и кто скрывается, какие люди. Да? То есть о негативных последствиях сразу же продумайте, потому что здесь прямо люди в масках. Как еще для вас это может отыграться? Ой. Как-то скаканули, но сразу что-то очень много. Ну тут воительница. Воительница выпала, воин света вас показывают. Ну, завистники. Кто-то позавидует, что у вас денег больше, будет уговаривать чего-нибудь куда-нибудь или еще что-то. Ну вот смотрите, тут больше от завистников, от группы людей надо, да, от группы манипуляторов. Как-то все себе вопросы задавать. Ну, вот здесь вот говорят, бездействуйте, проясняйте, просто проясняйте. Ум у вас ясный, вы воин света. Ну, я когда карты выпали, посмотрела. То есть вы можете все осветить, прояснить, узнать. В конфликты не вступать однозначно.
Отсекайте дары зубами, подарочки. Слушайте, кто-то даже может что-то типа для вас хорошее сделать. Но этот подарок такой с зубками, чтобы потом с вас спросить побольше. Вот спрашивайте, что вам предлагают. Кстати, вам это дает всегда очень положительный опыт. По косе, это кармическая карта, она всегда дает положительный результат. Вы или отсекаете плохое, или получаете то, что вам надо. Такая карта, да, вот такие зубастые подарочки. Да, давай, я же для тебя это сделала, потом вы как должник такой, да, чувство долга. Давайте вот так вот скажем. Ничего плохого сильно для вас не вижу, вы прояснять можете. Ну, вот такая энергия, показали энергию именно такой. Ну, у вас талант. Звезда – это талант обходить опасных людей, опасные ситуации, опасные обстоятельства. И опять у нас здесь и здоровье выпадает, и опасные люди выпадают, да. То есть будьте аккуратны, например, даже если по здоровью что-то происходит, вам могут всучить какой-нибудь бат, который не приносит никакого влияния положительного. Ну вот, в общем, вот так вот. Люди агрессивны, это агрессия, которые кусаются, цепляются, обвиняют вас, пытаются сделать жертвой, чувство вины вызвать, чтобы вы там что-то для них сделали, да. Что еще здесь может быть? Ну и хитрые такие. Да, тоже хитрые, вот как искушают, да, у нас змея, змей-искуситель, который яблоко Еве предложил, вот, допустим, если на любовные отношения это ложить, это мужчина, который искушен сам вами, то есть по змее, то есть хочет только вас использовать, да, сам искушен и вас будет искушать чем-то, обманывать. Ну, вот такое, остерегайтесь. Тайны, да. Тайные обстоятельства, которые можно абсолютно спокойно по Деве, это Меркурий очень сильный, это очень медленное планирование, у нас Девы, ну, они, это не значит, ну, планируют медленно, я бы так сказала, они там копаются в нюансах, в мелочах и медленно принимают решения. Все, девочки, все разобрали, все нормально. Это просто как предупреждение. Что же вам хорошего по колесу фортуны здесь выстрелит прямо вот в середине месяца? Ну, то, что здесь за тяжелый труд какой-то результат вы получите. Да, end of delays. Что-то перестанет откладываться. Ой, девочки, какой-то результат прямо получите. Я на вас пока спрашиваю. Медведь у нас получает все, за что он взял ответственность, то, куда он вложил свои силы. Ну, в разные места, да, тут уж кто его знает, куда вы вкладываете. Но чаще всего финансы обычно, да. Вы получаете результат. Тот, кто ждет мужчину какого-то, да, особенно поездку какую-то, да, у вас есть. Вот здесь у вас в середине очень может быть даже, да, вот встреча с каким-то важным мужчиной. Но мы для вас спрашивали, это получение крутого какого-то результата. Но вы туда уже проясняете. Знаете, что еще? Вот по этой карте не подписывайте документы никакие. Потому что здесь несколько таких вот, ну и медведь тоже об этом говорит. Он часто работает с финансами, с документами, договорами. А эта карта еще договоров. Где нож в спину вам может быть. Понимаете? Любые договора, любые документы, вот их до середины, ну вот 15 дней, 2 недели, в общем, проясняйте, ищите полностью все. По Деве, вот прямо будьте нудной, нудистикой такой, вот прям 100 раз проверьте, 1 раз отрежьте. Потому что вот это еще может показать, что у вас круто с документами, с делами, с денежными делами, все здесь решится. Ну, вот здесь вот, знаете, оплошность какую-то, азарт, допустим, даже, да, поторопиться сразу несколько дел одновременно сделать, мне тут показывают просто вас в такой энергии, да, просмотреть, в самообман уйти, что, ой, да я вроде все проверила. Понимаете как? Тут говорят, нет, возьми время,
отложи какие-то дела, перенеси на какое-то время, проверь, 7 раз отмерь, 1 раз отрежь, как говорится. И вот здесь у вас в середине недели получение идеального результата и повышение уровня финансов. Медведь часто показывает финансовое еще. Уровень финансов повышается через мудрость, вы понимаете, через неторопливость и недоступность. Недоступность ваших финансовых средств. Вот такая вот история, девочки, выпала. Ой, конец месяца лилии. Вот смотрите, у нас независимость. Вот эта карта независимости и эта карта независимости. Вот эта карта независимости от общества. Это раз. То есть я не завишу от общества, мне не нужно ничего от общества. Здесь очищение любого негатива, это уважение общества идет, чистота, духовность, да, но все-таки она такая финансовая карта, да, здесь вы получаете очень хороший результат и через уважение общества, в обществе. Ну, может, кому-то придется обратиться к профессионалу, который уважаем в обществе, но все-таки я больше вас вижу. Победа, вот она, смотрите, лилии и букет. Победа ваша. Кстати, еще по букету в конце месяца приобретение дорогостоящих каких-то покупок, очень красивых, ценных. Улучшение как-то вашего внешнего еще вида за счет какой-то ну, я не знаю, то ли вы в себя что-то вложите, да, как-то выглядеть лучше станете. Еще по букету в конце именно месяца, да, вот, девочки, кто хочет с хорошим мужчиной, у вас увеличивается возможность познакомиться с очень хорошими, уважаемыми мужчинами в обществе в конце месяца. В начале, если будете знакомиться, не торопитесь, узнавайте лучше этих людей. Проясняйте полностью все, потому что эти отношения могут принести только разочарование, нож в спину, сразу говорю, да. Ну, а вот в конце прямо, ну, у кого здесь есть мужчина, да, здесь может быть даже какие-то размолвки в начале, в конце здесь может быть вот полностью очищение от размолвок, улучшение, прямо вот оно с середины начинается и в конце прямо. Но это я для тех читаю, у кого все-таки с любовью здесь, с мужчинами, с отношением, что еще медведя показали. Но все же, да, в основном это финансы мне здесь показывают. И за счет того, что вы как-то вложите в себя финансово, да, здесь такой прямо период хороший, и вы выглядите лучше, приобретения какие-то шикарные. Здесь могут быть, да, 2 карты победы, 2 карты полного очищения в конце вот загаданного срока. И трансформация происходит, трансформация в лучшую сторону, и снова общество мне показывают. Вот, то есть, как вы трансформируетесь в конце этого периода, который мы рассматриваем, да, ваше общество все заметит. И вот эта вот карта тоже, 3 карты, где замечает общество перемены в вашей жизни в лучшую сторону. Кстати, карта сад еще дает спокойствие, снижение вот какой-то вот такой вот, очень много дел, очень такой какой-то тяжелый труд, какие-то поездки, еще что-то. Вот смотрите, да, в середине прям перемены, вот в конце вы прям получаете спокойствие, у вас все есть, что вам нужно. Ну, спокойствие по высшему я. Дерево еще показывается ваше, ну тоже как в 9 пентаклей, да, это не 10 пентаклей у меня прямо вообще, я полностью все сделала. Оно еще растет, оно растет медленно, еще где-то нужно будет
ну, творчество, да, вот эту вот предприимчивость свою применять, естественно, да, но вот высшее я, оно уже спокойное здесь от общества. То есть какие-то цели, задачи, вы здесь очень хороший бонус получаете. Но еще не вышли в полное, да, вот это вот десятка пентаклей, дерево тоже рода, оно показывает по здоровье, финансы и отношения в семье полные, да, оно еще здесь в лунном свете, да, то есть рост продолжается, но что-то еще остается не то. Ну, будет происходить дальше очищение по справедливости, то есть, но бонус и прорыв здесь произойдет очень хороший в ближайшее время. Что вам еще нужно знать? Ну, давайте спросим, о каких сферах жизни вам нужно знать на ближайший месяц. Ну, мне опять показывают, самое важное, не торопитесь, обращайте внимание. Это карта, смотрите, каркающих людей. Это карта информации, ту, в которой вас могут обмануть. Или люди быть в самообмане в полном рядом с вами, вообще не понимать, что происходит, заблуждаться, из-за этого на вас нападать. Понимаете, ведь это может быть даже близкие какие-то люди, которые им накаркал кто-то, наговорил что-то. Люди могут быть в заблуждении, вот избегайте конфликтов каких-то. Ну, вот это вот прям карту, эту, она 2 раза выпадает, 2 раза усиливает. Избегайте конфликтов. Самое важное только это. Остальное у вас сам по себе. Вы-то победитель, сами по себе идете. Но здесь какое-то стечение обстоятельств, которое особенно первые 2 недели, оно будет как-то негативно влиять. Люди, полностью находящиеся в заблуждении, а в обмане кто-то может быть, или обманщики в вашу сторону. Смотрите, Луна, заблуждение, эмоциональная нестабильность по Луне, да, поэтому люди, кто-то принимать решения экстренно могут. И вообще, ну, в общем, вот на это обращайте внимание, не торопитесь, не подписывать ни какие-то официальные документы, не еще что-то. Все по 100 раз рассматривайте. Вот она сюда, эта карта выпала. Проясняйте. И эта карта говорит, у вас талант к этому есть. Просто сами не поторопитесь. Может быть, Луна еще как-то здесь влиять будет, да? Может, планеты как-то так будут складываться таким образом. Вам на это только, на обман. Вот что вам нужно знать, обращайте внимание на обманы, на ложную информацию, на чувства. Когда находитесь в чувствах, не принимайте решения. Увидели, что нервничаете, увидели, что кто-то вас выводит из себя или поторапливает, говорите, извините, мне нужно время подумать. Все, думаем, просматриваем. Ну и сами себя тоже в азарт не загоняйте. Что вам нужно знать? Что будет все стабильно. Ну, здесь вот какой-то эмоциональный период нужно просто пройти. Защититься от каких-то эмоций. Холода или вот таких слишком гиперактивных эмоций. Позащищайтесь, и все будет стабильненько. Вот и вся история. Вот какой-то здесь вот почему-то период такой показывают. Больше ничего такого плохого не показывают. Показывают, будет стабильно. Воздержание. Вот просто воздерживайтесь. Войдите, так сказать, в аскезу от разных эмоциональных людей, которые выводят вас и от своих эмоций, то есть аскетичных, да, вот в аскезу в такую войдите, воздержание, воздержитесь от этих эмоций. Тут мне просто то, что вы узнаете, получите, раскопаете всю информацию, это тоже карта неторопливого поиска информации. Знать четко, чего же мне на самом деле надо, вы преодолеете и получите ресурс. В принципе, нам это карты и сказали. Благодарю вас, что вы были сегодня со мной. Ставьте лайки, пишите комментарии, вам не сложно, мне будет очень-очень приятно. Подписывайтесь на канал и до новых встреч.